прогресса, когда примерные материалы активно начинают объяснять природные ценности натурального и отличие чистого материала, древесины, и сырье значительно возрастает. Это способствует развитию комплекса направленных действий на сохранение технических и эксплуатационных свойств древесины. Древесина – это легкий и прочный материал с волокнистой структурой, который будет подвигаться механической обработке и применяется на разнообразных образах. Из-за древесина широко с отоплений, с отоплений, различных построек, архитектурных форм, уличных и домашних. Чем же обусловлен э, неугасающий интерес к этому материалу? В первую очередь, бензина лично при переработке, также характеризуется достаточно хорошими физико и эксплуатационными свойствами. Среди них следует отметить высокие показатели проводности, благодаря высокой пользе, хорошую сопротивляемость ударными

nesses dois companheiros. это высокая токсичность по отношению к микроорганизмам и на ее разрушающие свойства. Будет взаимное безвредное для детей и животных. Да? Сохранять ее как защитную активность в течение заданного срока. Легко проникает в листья не ухудшая улучшая ее физико-механические свойства и не называть коррозию металлических предприятий. Не имеет также обязательно приятного запаха, а будет сколько бы действий повышенной температуры и процесса обработки самой листья. традиционный снятия препарат делать Класта, водные органы и маслоотдвоенные антисептики. А, водораспалимые антисептики то есть, применяют себя в работе с которая в процессе эксплуатации защищена от непосредственного увлажнения и умывающего действия воды. Традиционные водораспалимые антисептики приведены а, на данном слайде. В качестве примера предлагаю рассмотреть

содержит 3,2 а, прокаменелого типа кармана, который, к сожалению, является временным веществом для здоровья человека, особенно для хранения и употребления информации. водой они не выщелачиваются, металл под их действия не корректируется, но украшивает древесину в черном Основное назначение таких антисептиков – это глубокая проникция деревянных элементов, находящихся на открытом воздухе, в земле и в воде. Рассмотрим перспективные направления развития антисептической защиты древесины на сегодняшний момент. Потребности в эффективном препарате в вызвала интерес к проведению исследований по созданию новых антисептиков. Также общей структурной общественных формула, а 5, 6, а гидро, а именно 4, высоте 1, Антисептик также использовался для волков красочным материалом для работы в тиризии. В результате проведения исследований также было сделано неожиданное открытие, которое показало, что путем связанных железных и металлов, содержащихся

металлов обычный железо и систем, содержащийся в резине и весьма важными для роста грибов. Э, Известны э, также антисептические водоотворимые составы, где качество основного вещества используются кирпичные аммониевые соединения. В частности, алкил, бензил, аммониевый хлорид. Алкил, бензил, аммониевый в промышленность производства

воздействия. Вопрос, что я материал для оценки и защиты thank you.

E deixando sy'n gwneud hynny. Найкращими указаниями проекта державного вищого навчального закладу українського в рейтинге Режима химико-профессионального университета Дякую вам за внимание. E aí не вечера, а байт бейс это раз. Второе. Нельзя так говорить, что формула такая, у инотайса. Там сказано два слова, два компонента. Я не химик, к сожалению. И у меня один другом. это особо опасные элементы, которые есть, то есть это язык, И они применяются, к сожалению, по защите перевесины и применяются обычными людьми. И степень допуска содержания этих веществ в благокрасном покрытии ограничена. Я хочу узнать, не единственное было сказано, чем они ограничены хочу сказать, что они все стандартизируются и сертифицируются и имеют право допуска до да, применения в благопрасочной промышленности. Класс допуска какой у вас, или как вы, или, вы, ну, или вообще нет никакого. Допустим, я точно знаю, что у Пенотекса это класс допуска 6, 7, 8. То есть это самый максимальный. И они стандар стандартизированы,

Tím sondátům přijímáme, ať člověk bude hlavou